Доброе утро! Сегодня день истории. Обожаю такие идеи. Могу и сам много чего рассказать. Но пока стесняюсь. Могу сравнить свои истории с историями других людей. Оп. Алло? Алло, да, Настенька? С удовольствием. Могу приехать, конечно. Да. До встречи. А кто это по мне заскучился? А с чего ты взял, что я скучаю? Ну как это? Мы виделись буквально вчера и договорились, что я проведу опрос один. А тут ты мне звонишь, и договариваешься о встрече. Ну, Зен, просто я подумала, что ты опрос и вечеринка, это вещи несовместимые. Поэтому я решила тебе помочь. Настя! Настя! Мы теряем Настю! Настя! Это была не Что ты мне рассказываешь? Ну, спасибо, 19. Ну, пожалуйста, Дзен. Здравствуйте, как вас зовут? Меня зовут Юля. Как вас? Очень прекрасно. Меня зовут Дзен. Юлия, скажите, расскажите краткую историю под влиянием алкоголя. Ну, как сказать. Сначала пьешь одну, невкусную. Пьешь вторую, вкуснее. Пьешь третью, и все хорошо. И все нормально. Хорошо. Вот недавно, неделю назад, отдыхали мы на море с палатками. Я выпил, выпил и выпал из палатки. Вот следы, теперь стыдно ходить. На самом деле много, но я в принципе не пью. Ну, да, может быть, какой-то веселый со стороны наблюдали историю. Вот со стороны наблюдала много историй. Mm -hmm. Когда люди бывают, напиваются и просто так, такое потом спят. когда начинают петь, например. Прямо посреди улицы поют, танцуют. Я безутрезвый образ жизни. Я не употребляю, не употребляю алкоголь. Класс, если он такой уже там старый, знаете, и да. купил и только выпался, и получается, что случайно пьяный. Мои друзья из команды, я играю в баскетбол, они пошли в клуб ночной, и с ними друг был, он не в баскетбол, он просто друг, мой, мой одноклассник, и он начал какую-то марихуану. И короче, он, когда они уже вышли из клуба, он, и родители приехали их забирать и он просто не мог войти в машину. И он был просто... он видел просто черную точку перед собой, потом упал в обморок. День рождения мне было 18. Скажем так, есть такой обычай после первой бутылки открытого шампанского, вот, в нее загадывать желание, дуть и бросать. Вот, мы отмечали на даче, потом я эту же бутылку нашел в соседа на огороде, точнее, он сам ее перекинул. Да, метров за 50 от того места, где я ее бросал одной мои было был житине и была домашняя вечеринка, такая небольшая, но довольно с большим количеством алкоголя, скажем так. И где-то посреди вечеринки я пошла спать, но самое забавное было утром, когда я проснулась, потому что рядом со мной лежала именинница в позе дохлого суслика. То есть вот так вот. В что немаловажно. А вот э, по полу валялись пустые бутылки, банки, объедки еды, вот как показывают в американских комедиях, когда после вечеринки все просыпаются. Мой друг очень сильно напился, и он два дня, по-моему, лежал в больнице. Мой друг стоит на дороге, кричит «Милиция! Милиция!» и стревает в И потом весь побитый, естественно, расцарапанный был. Yeah? Опять встает и опять вызывает милицию и кричит. Меня бьют и падает опять в себя. <свят> Жесть. <свят> а еще на полу лежали наши друзья. Один из них был гей, что было важно. А второй нет. Но они лежали голые в обнимку. <свят> к сожалению или к счастью. Я не знаю, что там на самом деле произошло. Но эта картинка <свят> осталась в моей памяти и всю жизнь. На Днепре, короче, ага. он и уснули. И поехали мы домой в одних трусах. А что, вещи пропали, что ли? Капец, вот мне про нельзя ездить. Истории, конечно, неплохие, но у меня были случаи получше. Когда девочка поспорила за 100 долларов, что выпьет вот такую бутылку выпьем, водки. Она ее выпила, ее забрали в сторону. Да, это не смешно. Да. А ты пойдешь со мной на вечеринку сегодня на пати. Будет весело, обещаю. На вечеринку я с тобой уже ходила. Мне там весело совершенно не было. Ты помнишь? А, нет. Слушай, ладно, я побежал собирать вещи, ты помнишь, куда идти, да? Мы возле клуба. Я-то помню, а ты там не потеряйся. Настя, что мы наконец-то пойдем на вечеринку. А -а -а, Дзен, это все только ради нашей программы. Я в такие места не хожу. Так, у нас впереди очень много веселых и интересных историй. Вперед! Скорее грустных. всегда выпиваете на вечеринках? Иногда так, иногда Да. Какой алкоголь предпочитаете? Легкий, легкий, всегда легкий. Каждый раз, когда я сюда попадаю. А какой алкоголь предпочитаете? Коньяк или виски? Я в мало А, другие виды допинга принимаете? ну, какие? Нет. Папеньки? Ну, может быть, наркотики или что-то еще. Наркотики? Нет. Почему? А Я не знаю, почему. Они так добры, но страшнее, мы не целеподрекут. Немало людей, які не п'ють взагалі. Скажіть, ви можете описати своє стан, коли ви дуже п'яні? Я можу фантазувати своє стан, коли я п'яний. Я дуже веселий. спокійно досить. Я щаслива напевно просто це ніколи не було сильно п'яна, але я просто відчуваю просто того, що Може бути такі якісь смішні історії, зв'язані з тим, Котори... поступки які замішають в алкогольному стані. Це довго розказує. Зараз Я... це розказувати. Якийсь поцілунок спомнівати могу, розказати. Пригадати лише один випадок, і то в мене під питанням що це було саме. Те, що називається п'яно. У історії були, коли ми були тверезі, якось так. Дзен! Дзен, я здесь. Куку. Да, -ку. Мне столько всего рассказывали, я даже был удивлен, ты знаешь. Ой, сколько всего я услышала. Я даже завел новое, ну, пару знакомств, новых. Ну да, я в этом не сомневалась, Дзен. Знаешь, вечеринки все-таки это крутая штука. Спасибо алкоголю. Дзен, ты слышишь, что ты говоришь? А -а -а. Люди под влиянием алкоголя, а тем более всяких наркотиков, совершают безумные, сумасшедшие, дурацкие поступки. Мне кажется, просто люди становятся решительны, но не все их решения верны. Вот я, например, познакомился аж с пятью, пятью девочками. Я думаю, мне очень повезло. Пойдем домой. Дзен, домой!